Хороший сегодня день. Всем привет! С вами Сосатель леса Кирилл. Посмотрите, сколько тут мусора. Лесу это не нравится. Сейчас я вам покажу, как правильно убирать мусор. Берем мусор и вываливаем его на соседский участок. Убрались! Вообще, можно еще вот так делать. Сосед! Лови говно! О! Но правильнее всего, если рядом есть мусорка. Бабки прорали. Мусорка! Мусорка. Вот так надо выкидывать мусор на мусорке. Но нам стало очень жалко бабушек. И мы решили поступить по совести. Как-то так. А коли есть стекляшки, берем-ка мы камняшки и начинаем кидаться. Ой, блин. Смотри, не сос.